11 градусов тепла. Яка хорошая работа у пчел. И пыльца еды. Возможно и нектар. Но идет с пыльцой. Богато. Классно. И муравьи их на Сами подставки не сделаем. Это моя семья, Таша слабее. Такая хорошая обсидка. Ну, в вниз, ней снизу не моя бороды, а в той второй обвисла уже шапка снизу. Сейчас буду расширять на два корпуса. Поднимаю две расплода и одну кормову во второй корпус. Чуть-чуть слабее эта семья, чем я думал. Крайняя медова и эта крайняя мед кормова. Все, все расплод. Вставил в одну вощину, второй, между расплодом и медом. А сюда поднял две медовых и одну расплодную. Думал, в ней больше будет расплода, а в ней оказалось меньше. Ну ничего, сейчас соседний заберу, сюда ей добавлю расплода. Мне надо, чтобы было по две расплода вверху. Теперь рулик номер два уже поставил наверх. Точно такая самая ситуация, кормовая, кормова, две кормовых подняв, в одну расплода. Думал у них больше расплода, не меньше. Тут по четыре вощинки, и то, и все. и одну вощинку за заставну, чтоб сильно не охладить. И внизу заставна, вверху, только внизу заставна, на одну рамку дальше стоит, до стенки, везде 8 рам стоит, а тут стоит 7 заставная, и потом панорама. Пыльцы сегодня дуже богато. Работают. Бо у нас и снег, и что такая погода была не дуже хороша. Но на горах снег лежит. Долина, речка. Цветы у нас черемуха, одуванчика дуже багато. Смородина зацвела. Я на ней пчел не бачу. Дуже багато смородины, потом малина туда. Хорошая работа. Хотя не так уже и тепло в нас. Вернулся назад до этой семьи, с какой начинал. Все, сейчас покажу. Там 8 рамок внизу, и потом стоит заставна за 2 рамки. Сверху 7. Двойна заставна, и за заставну ващинку. Все, надеюсь, что я сделал все хорошо. И будет толк. Такая табличка должна быть у каждого на пасеке.